Здравствуйте! В эфире передача «Криминальный Якутск». Я ее ведущий Айсан Николаев. Сегодня в выпуске. От гаечного ключа до холодильника сотрудниками полиции задержаны подозреваемые в кражах из дачных участков. Кражи, разбои и грабежи. Один день из жизни сотрудников патрульно-постовой службы. Чтоб тебе руки отмылись. Происшествия на дорогах. За прошедшую неделю в результате ДТП погибли 2 человек. И на нерегулируемом пешеходном переходе совершил наезд на 16-летнюю школьницу. Начнем с криминальной хроники. С начала апреля в полицию стали поступать сообщения о участившихся дачных кражах на территории города Якутска. С начала апреля в столичную полицию стали поступать сообщения об участившихся дачных кражах на территории города Якутска. Сотрудниками отделения по раскрытию квартирных краж межмуниципального управления МВД России Якутская были задержаны 2 группы мужчин, подозреваемых в совершении данных преступлений. Первая группа состоит из ранее неоднократно судимых мужчин. Все 4 подозреваемых проживали в частном доме СОТ «Сосновый Бор» по Хатынь-Улярскому шоссе. Злоумышленники не утруждали себя в поисках добычи. Все кражи происходили в том же районе, где проживали сами подозреваемые. Из пустующих домов уносили все, что плохо лежит, от гаечного ключа до холодильника. Часть похищенного изъята. Вторая группа состоит из 2 мужчин, которые в попытках замести следы совершали кражи в разных концах города, от Сатала до Петуховки. Установить подозреваемых помогла камера видеонаблюдения, которая зафиксировала их автомобиль. Сотрудниками отделения по раскрытию квартирных краж межмуниципального управления МВД России Якутская задержаны 2 группы подозреваемых в серии краж из частного сектора. Первая группа занималась кражами из пустующих дач по объездному шоссе. Ими были похищены строительные инструменты и бытовая техника, оставленная владельцами на даче. Выявлено 4 эпизода. Вторая группа, двигаясь на автомобиле, занималась кражами из частных домов, расположенных в пригороде города Якутска. Оперативниками установлено 3 эпизода. На данный момент по всем эпизодам возбуждены уголовные дела по части 3 статьи 158 Уголовного кодекса Российской Федерации. 18 апреля в 2 часа ночи на пульт дежурной части межмуниципального управления поступило сообщение об избиении работника в одном из баров по улице Жарницкого. Продавец успела нажать тревожную кнопку, и прибывшими сотрудниками частного охранного предприятия была задержана компания из 4 человек. Со слов потерпевшей, она отказала клиентам в покупке пива из-за нехватки денег. Тогда в ходе словесного конфликта посетители набросились на нее. По данному факту проводится проверка. Они что-то не поделили, там, денег не хватило или что-то. Она сказала, не продам тут. Мы хотели 1,5 купить. Она сказала, не продам. Все, видите. Сегодня в рубрике «Свое дело» заместитель начальника отдела по работе с личным составом Светлана Загашеева. Здравствуйте, Светлана Александровна. Что вы можете рассказать о межмуниципальном управлении? Какие службы и подразделения в нем имеются и их функции? В межмуниципальном управлении МВД России Якутская входит в состав основные службы подразделения уголовного розыска, в задачи которых входит раскрытие преступлений, розыск преступников, также граждан, пропавших без вести. Кроме этого, подразделение участковых уполномоченных полиции по делам несовершеннолетних. Понятно, что задача по охране общественного порядка в их функции входит предотвращение и пресечение административных правонарушений. Кроме этого, не могу не отметить органы предварительного следствия и дознания. Также службы, которые мы называем наружными, это батальоны, отдельно батальон патрульно-постовой службы и батальон дорожно-патрульной службы, которые охраняют общественный порядок и на улицах нашего города и в общественных местах. Какие социальные гарантии имеют сотрудники полиции? Для сотрудников полиции предусмотрены социальные гарантии. Это, конечно, прежде всего достойное денежное содержание, полный социальный пакет, в который входит страхование жизни и здоровья сотрудника, также возможность получения высшего юридического образования бесплатного, будучи сотрудником. Кроме этого, сотрудники, отслужившие в органах более 10 лет, имеют возможность получения единовременной выплаты для приобретения собственного жилья либо его строительства. Какие вакансии имеются на данный момент и что нужно гражданам для трудоустройства в органы внутренних дел? В настоящее время в межмуниципальном управлении МВД России Якутская открыты вакансии участковых уполномоченных полиции. Также мы ждем на работу на должности полицейских водителей, молодых людей, имеющих категорию D. Для замещения должности участковых уполномоченных полиции необходимо наличие высшего юридического образования. Желательно, конечно,
отслуживших в рядах вооруженных сил. Куда обращаться по поводу трудоустройства? По поводу трудоустройства можно обращаться к нам, в само управление, да, межмуниципальное, по адресу Якутская, город Якутск, Якутская 2, кабинеты 102 и 105. Можно подойти в любое время, кроме четверга. Спасибо, Светлана Александровна. Всего доброго. Всего доброго. Сотрудники полиции несут службу днем и ночью, охраняя покой граждан. Грабежи, пьяные драки, разбои – их рутинная, но очень сложная, рискованная и ответственная работа. Съемочная группа ИСИА провела 12-часовое дежурство с сотрудниками патрульно-постовой службы межмуниципального управления МВД России Якутская. У нас самое большое подразделение в городе, у нас 216 человек, и самое подразделение, которое ближе всего к гражданам. Мы приходим первые к ним. То есть при поступлении любого вызова первые приезжают на вызов мои сотрудники. Уже после того, как они на месте сориентируются, туда выезжает либо следственная оперативная группа, либо потом участковый. Ежедневно заступает до 80 человек личного состава. Команда на месте. Равняйся. Смирно. Приказываю заступить на охрану общественного порядка по городу Якутску. Во время несения службы строго соблюдать законность. Обращайтесь к гражданам те же внимательно. Вольно. Рабочий день ППС начинается с развода личного состава. Прежде чем заступить на дежурство, сотрудники получают ориентировки на преступников и другую оперативную информацию. Проникающим ножевым грудной клеткой с тела установлен Сивцев Михаил Иванович, 77-го, ранее судимый, часть 1, 111, совершил в ходе пьяных солдат. Наши герои Виктор и Михаил работают в автопатруле вместе уже давно. Их маршрут – это центр города. За дежурство приходится накручивать по несколько десятков километров. Как почти как все обычно после армии я дебильнулся, потом устроился в органы в 6 году. Сначала работал в отдельной роте милиции, в правительственной охране. Потом перевелся в отдел неведомственной охраны. И потом вот патрульно-постовую службу. 10 лет работаю в патрульно-постовой службе, 4-й год. Несение суточного наряда проходит по-разному. Сотрудники ППС обычно перемещаются по улицам на всем знакомом УАЗе, заезжая в темные дворы и следя за спокойной обстановкой. Еще один вот, Толкинова, отсюда, проспект. Еще один бежит в сторону проспекта. Помимо этого, постоянно поступают сигналы о происшествиях. Патруль незамедлительно следует на вызов. За ночь таких вызовов может быть и 10, и 15. Что случилось? Нормально, что сказали? Отработав на месте происшествия, сотрудники вместе с задержанными следуют в отделение полиции. А там не бьешься? Чтоб тебе руки отмылись. По вызову в магазин «Ритуаль» там женщину задержали, которая подозревается в краже. Сейчас дознание работает, процессуальное решение они дней через 20 примут. Заявление, материал все собрали. Все вещи, которые она брала, мы изъяли. Как психологом надо быть в первую очередь, да? Постоянно мы общаемся с людьми, у всех ситуации разные, у всех такие разные, собственно говоря. Характер разный, да? У каждому свой подход нужен. Главное, выдержка нужна. И гражданам вежливыми надо быть. Вы любите свою работу? Да, нормально. И так вот изо дня в день. Наряд сменяется другим нарядом, служба идет, а город спит спокойно. Они бесславные герои улиц, стоящие на страже правопорядка. Они – это сотрудники патрульно-постовой службы полиции.
За прошедшую неделю на территории города Якутска было задержано и отстранено от управления 50 нетрезвых водителей. Совершено 7 дорожно-транспортных происшествий, в которых 2 человека погибли и 11 получили различные травмы. Галина Тимофеева продолжит тему. 22 апреля ранним утром в дежурную часть госавтоинспекции поступила информация о столкновении двух транспортных средств на перекрестке улиц Свердлова и Лермонтова. Предварительно установлено, что водитель автомашины Nissan AD, двигаясь по улице Лермонтова со стороны Петра Алексеева и совершая маневр левого поворота на улице Свердлова, не предоставил преимущества в движении автомобилю Toyota Corsa, который ехал со встречного направления прямо. В результате столкновения 56-летний водитель Toyota получил травмы, несовместимые с жизнью, и скончался на месте происшествия. 2 других участников происшествия доставлены с различными травмами в медучреждение. Единственный не пострадавший участник автопроисшествия – пассажир Ниссана, который в момент ДТП был пристегнут ремнем безопасности. Он объяснил, что заказал такси через мобильное приложение InDriver. Напомним, что пассажир вправе потребовать у водителя такси разрешение на осуществление деятельности по перевозке пассажиров, где указываются данные водителя, марка и госномер автомобиля. Такое разрешение подтверждает, что его владелец имеет право оказывать услуги пассажирских перевозок. Легковое такси должно соответствовать следующим требованиям. Иметь на кузове цветографическую схему в виде квадратов контрастного цвета, расположенных в шахматном порядке, и опознавательный фонарь оранжевого цвета на крыше. Кроме того, перед выездом на линию каждый водитель, занимающийся пассажирскими перевозками, обязан проходить предрейсовый медицинский осмотр, а техническое состояние транспортного средства подлежит контролю. 26 апреля в 8 часов в госавтоинспекцию поступила информация о наезде на пешехода на улице Чернышевского напротив дома номер 113/3. В объяснении мужчина написал, что начал обгонять по встречной полосе поток транспортных средств, так как на дороге образовалась пробка. И напротив дома номер 113 по улице Чернышевского из стоящего манипулятора неожиданно вышла девушка. Уважаемые водители, будьте внимательны при совершении обгона. Если не убедиться в безопасности маневра, вы рискуете своей жизнью и здоровьем других участников дорожного движения. Предварительно установлено, что водитель автомобиля Lexus, двигаясь по улице Чернышевского со стороны Покровского тракта в направлении улицы Автодорожная, выехал на полосу встречного движения, совершая маневр обгона, и на нерегулируемом пешеходном переходе совершил наезд на 16-летнюю школьницу. В результате автоаварии пострадавшая была госпитализирована с травмами головы. На этом наш выпуск завершен. Всего вам доброго.